новый район идет очень большой еще не исследованный и вот это первая разбилка где можно очень серьезно заблудиться вот место называется рюмка почему рюмка потому что когда начинали исследовать пещеру еще того района не было и вот только был только входной вот этот. И вот, и двое из решили, то решили расписаться и у них как бы они здесь праздновали свадьбу и вот эти рюмки они до сих пор вот здесь стоят и вот mm -hmm. эти два бокала разбитых либо, ну вот место называется рюмка ну, это история как бы, этих А вообще, то есть это большая развилка в пещере, очень огромная. Там есть базовый лагерь свежая вода, а собачья жизнь называется. Как бы лагерь район свежая вода и новый район свежая. А может с ними Так. А собака забудется, Собака знает. И здесь вот уже начинаются первые кристаллы. Вот это очень маленькие кристаллы оптимистические, но они вот здесь только начинают расти. Один миллиметр кристалла приблизительно растет сто лет. Если вы их потрогаете пальцем, они расти перестают. То есть их нельзя трогать пальцем, сразу он будет. Мы когда мы дойдем до нашей конечной точки радиолюкс галерея, то есть вот сейчас запомните, вот эти маленькие кристаллы, там кристаллы будут вот таких размеров. То есть можно представить, сколько они не Большие. Вообще никакие не большие просто не перестанет существовать. Не, не ну да, женщина нельзя.